Сегодня пятница. Вот как выглядит отель через 4 дня нашего здесь существования. Сейчас я покажу самые крутые небоскребы Гонконга. Вот один из них. Банка, короче. Стоимостью $1 миллиард. Анечка в парке юрского периода. Вау. Это местный абориген, бабуин, обезьян. Дима, читай. Читай рэп, Дима, давай. Мы в Гонконге, мы в каком-то парке. Чё? Где белка? Вот он парк, а вот он хомячок, который обитает в парке. Вот хомячочек, большой розовый хомячок. Теннис, передвигаться. Какая понятно, что они на лианах прыгают. А что им лианы не повесили? А, повесили. Они не повесили. О, красавчик. Оп, смотри, смотри, оттягивает вдвоем. Следующий. Оп, смотри, перехватиться хочет. Смотри, оп. Ну, давай, давай, ты сможешь. Оп.
Давай, раскачиваться вдвоем. Давай. Сейчас поймает. Ну, давай. Лопасики. О, сейчас замутит. Сейчас замутит. О, давай. Оп, ну, Он прикалывается, по-моему. Мутит, да. Гля, Майкл Джексон, блин. Надо на видео снимать, да. Они реально тут самые такие. Бодрячковые. Оп, оп. Бедный ребенок, он там уже ушатался, наверное. Да он спит. Она не надоела по кругу так возить? Я и делать нечего. Всем привет! Мы наконец-то едем на Виктории, на табачке. Анечка очень довольна этим. Я вам сейчас скажу очередь. Вот, но все весело, на самом деле, видно по нашим веселым лицам. Все, ждите нашего следующего репортажа с самого трамвайщика. Goodbye. Прикольно ехать. Банда! Мы и в китайском ресторанчике на пике Виктория. Музей Мадам Тюссо. Знаменитый музей восковых фигур в Гонконге. О, Барак Обама. Анджелина Джоли. Сейчас идет дождь, поэтому я и без зонтика. Я забыл в отеле его.
О, шоу. Смотри, сейчас 8 часов, что ли? Смотри, 8 часов сейчас. Пошли нафоткаемся сейчас. Потом будем смотреть. Давай фотоаппарат нафоткаемся. Я напишу это вид из моего отеля. Вот я стою на балкончике в отеле. Ну это Мы ничего. стоим, блядь. Нормальный вид, что-то. Ёб-моё. Нормальный вид из отеля.